Ребята, всем привет! С вами я, Часпило, и сегодня я проник на дачу, не на дачу, а в деревню Скрипа. Короче, недавно я узнал, что он скопировал моего кота, хотя я никому не позволю тронуть своего кота. А так как я в отпуске я решил ему натворить дело. Короче, я ему заехал сейчас в деревню и хочу ему сделать ловушки, чтобы знал, как трогать моего котика. Если кто не знает, что за котик, смотрите «Отправляюсь в путешествие», часть 1, либо смотрите у Скрипа на канале видео, где он в моем доме. Так, это не его домик, это не его. Блин, а где его дом, черт возьми? Где же может жить красный кот? Точно, коты живут в доме. Так, Блин, дверь заперта. Ох и хитрый этот Скрип. Позволяет зайти. Но ничего, я тоже неплохой. Так, надо найти, чем я смогу выбить эту дверь. О, точно, кофе, что может быть лучше? Так, О, открылось. Все, ребята, найс. Так, что нет тут? Фигня. Ага, для котов, как всегда. В холодильнике пусто. Так, еды нету. Он, наверное, деревню вообще забросил, этот, блин. Так, ладно. Так, кроватки. Угу, понятненько. Вообще не интересно. Дверь открыта. Короче, ребят, начинаем делать ловушки. Нам понадобится мина. Так, возьмем мину. Мина. Вот. Нет, это костер. Мина нужна. Вот, и подставим сюда, и он точно бомбанет. Вот, ой, видно. Все, вот так. Просто неожидаемо будет. Сейчас, кофе надо убрать. Ай! Блин, я сам же на свою ловушку попался. Вот и дебилыч. Я дебилыч, блин. Реально дебил я какой-то. Как можно попасться, ребят, тупо на свою же ловушку? Это ж невозможно. Ладно. Кофе я выкину тогда. Вот. Пусть ему там Дилан грязно будет. И поставим вот так-то. Все. Точно хорошо. Теперь он бомбанет. И, наверное, после того, как он взорвется, он, скорее всего, побежит на кухню за аптечкой. Она, наверное, у них в шкафчике. Не буду открывать шкафчики. И я знаю, мы его напугаем. Так, сейчас надо найти этот скелет. Да блин. Вот скелет. И он, когда будет поворачиваться, он 100% заметит его и испугается. Вот. О, бу. Вот тебе. Так, и он побежит, скорее всего, на верхний этаж. Так, здесь у него... И я знаю, что пока он будет бежать, он увидит, что здесь двери и закулисье. Он подумает, что этот дом начал превращаться в закулисье. И от страха он побежит вот сюда, в дверь эту. Просто гениально! Месть за котика Басика. Так, вот, он побежит сюда. О, здесь лифт у него. Понятно, какой наглый чел, конечно. Я знаю, чем мы ему поставим. Вот, мы поставим ему вот такую клетку. Сейчас. Так, это стена, нам стена не нужна. Клетка! Ха-ха-ха. Берем сюда, ставим, так. Так, вот, все, залезаем на... Ого, у него крыша как будто поломанная, на ней что было? Нападение? Вот, ребят, и сделаем дверь. Он подумает, что эта дверь уйдет в параллельную вселенную, он вот так откроет и вбежит туда, а сам упадет, блин, прям. И вот, он больше вообще не вернется в свою деревню и, скорее всего, не будет трогать моего Басика.